У Краснограді вже чимало років поспіль для багатьох мешканців відкритою є проблема проведення власного дозвілля. Паркові зони міста, у яких полюбляє проводити свій вільний час молодь, цілі родини та люди старшого віку, нібито й змінилися на краще. В них з'явилося чимало елементів благоустрою, однак естетичний вигляд, клумб, дерев, асфальтового покриття бажає кращого. До всього цього додалася іще одна проблема: території паркових зон, де мали б відпочивати люди, поступово захоплення. Оплюють незаконні будівництва, які аж ніяк не красять наше місто. Як зазначає громадський активіст міста Краснограда Максим Біловол, люди не повинні мовчки й байдуже спостерігати за цією ситуацією, а навпаки, гуртуватися і разом вирішувати її. Я хотів би звернути увагу як і жителі нашого міста, а в першу очередь чергу власті нашого міста, На, на тот факт, что территория нашего парка находится в плачевном состоянии. Я хочу обратить внимание непосредственно нашего мэра на то, что наш парк требует более внимательного отношения. Ведь этот парк создавали люди для того, чтобы местные жители отдыхали, чтобы этот парк приносил радость и удобство для отдыха для наших жителей но сейчас так как времена меняются наш парк находится в таком состоянии что просто жалко на него смотреть хотелось бы конечно чтобы в первую очередь в нашем парке были красивые клумбы для этого можно создать на территории нашего города района небольшое предприятие чтобы оно непосредственно занималось высадкой цветов приведением внешнего вида не только этого парка, но и всего нашего города в красивый вид. Во-вторых, я бы хотел бы еще обратить внимание на то, что вот в нашем парке, вот почти посреди нашего парка стоят мусорные баки. Почти ничем не закрыты. Можно бы их хотя бы огородить было чем-то, потому что такое впечатление, что ты заходишь не в парк, а на какую-то свалку. Освещение парка. Мы в прошлом году с предпринимателями вложились. Кто сколько мог, кто большую сумму, кто меньшую. Ну, осветили наш парк. Ну, в данный момент, я вот буквально вчера вечером проходил, эта часть парка вообще не освещается. То есть, как бы проблема была решена, но ее не поддерживать. То есть то ли это лампочки не меняют вовремя, то ли это уже перебиты где-то провода, я не знаю. На это не обращает, не обращает никто внимания. Одна из больших проблем этого парка является то, что с приходом нового мэра в наш город на территории нашего парка появляются незаконные объекты торговли. Вот, в частности, последние из объектов, которых многие жители нашего города знают, о которых я поднимал вопрос уже поднимаю вопрос на протяжении полутора полтора лет, вот эти вот киоски, которые стоят на улице, по улице Полтавской. Ну, на территорию нашего парка. Когда я начал раскручивать этот вопрос, я обратил внимание на то, что здесь происходит полностью коррумпированная схема, можно сказать беспредельная схема, преступная схема. В этой схеме замешаны разные чиновники разного, разного ранга, не только нашего города, но и других городов, в том числе и города Харькова. В частности судьей Лазовского района, фамилию я называть не буду, было принято, принято преступное решение. Подумать, я не буду вам рассказывать, вот. о них будет указано позже. Общественностью города был поднятый вопрос о законности этих зданий. Но на сегодняшний момент были выиграны два суда. Эти суды была по прокуратура Красноградского района, которую мы можно сказать заставили заняться этим вопросом под давлением общественности были выиграны прокуратурой два суда местный суд Красноградский который принял решение о сносе о сносе, демонтаже этих павильонов потом были выиграны, был выигран суд апелляционный города Харькова который подтвердил решение Красноградского суда но когда хозяева этих сараев так называемых подали кассацию в Киев, они каким-то образом выиграли эту кассацию. Каким образом, все прекрасно понимают, как, в каком состоянии находятся наши суды, что это полностью коррупционная система. Я не говорю о всех судьях, но большинство этой системы, как и системы прокуратуры Украины, это коррупционное, коррупционное звено, которое связано между собой. Я не хочу называть здесь лиц, которые полностью э, как бы, являются хозяевами этих киосков. Они сейчас здесь, здесь уже не работают в Краснограде. Но я их знаю досконально в лицо этого человека. Я его назову, когда этим вопросом будет заниматься Генеральная прокуратура. Я надеюсь, что этим вопросом, законностью этого строительства, занимается Генеральная прокуратура, потому что возведение киоска в центре города Краснограда без разрешения его жителей является полным преступлением и беспределом, за которые должны понести ответственность все люди, которые ставили свои подписи под этими решениями. Я призываю общественность, всех жителей нашего города, нашего района, ведь этот парк для сопримечательности не только Краснограда, а всего района. Люди туда приезжают отдыхать, отстоять этот парк, дать понять власти, старой, ту, которую изберут вот в октябре месяце, что так больше не должно продолжаться, что парк есть неприкосновенность, неприкосновенность такой, которую трогать нельзя. Паркова зона міста у 1980-ті роки була справді окрасою Краснограда, і цю красу створювали людські руки, а саме підприємство зеленого господарства. Нам вдалося поспілкуватися його колишнім керівником. Василь Вікторович Топанов розповідає, як працювало зелене господарство у ті часи. Сімдесят 1977 году. Я приїхав в красноград. І мене назначили начальником зеленого господарства. А тут ще підходила олімпіада, літня Олімпіада. И перед нами стояла задача изменить лицо города. Ну, для того, чтобы изменить лицо города, нам необходимо было сделать большие работы по теплицам, чтобы выращивать цветы, чтобы потом их высаживать в нашем городе. Ну, мы довели это количество цветов до 240 тысяч штук, мы выращивали и высаживали в городе эти цветы. Ну и, естественно, нужен был уход за ними. Зимой так обрезку деревьев вели, весной уже посадками. Садили цветы аж до, серед... до середины, до лета даже бывало. Так что это самое, круглый год. А потом же эти, деревья, эти самые деревья надо было поливать, ухаживать за ними. Даже приходилось обрабатывать химикатами, потому что ну, получалось еще копрят нападал на по идея то самое. Предприятий было 30 человек. Из них же половина, человек 15 работали в теплицах. Мы выращивали цветы на срез и продавали в киотске зимние калы, розы, гладиолусы. Выращивали рассаду в этой теплице для города. Ну там були своя котельня, своя техніка. І п'ять чоловік робочих було на город, щоб ухажувати за гори. І, по-моєму, вони справлялися. А ще Василь Топанов переконаний, що парки і сквери в Краснограді можна привести в належний порядок. Для цього багато не потрібно. Своїм досвідом готовий поділитися із тими, хто візьметься за цю справу. Я от намір вважаю, що Ну вот, можно э, купить старый дом. И участок ну, там вот, продают дома там, 12 соток, там, 13 соток. И на этой территории сделать пленочную тепличку, небольшую пленочную тепличку. И двух человек достаточно, если тогда было пять человек, то я думаю, сейчас двух человек достаточно, чтобы они могли в этой тепличке выращивать ну, я так представляю все это, я же наяву, это 100 тысяч цветов можно. Два человека-то вполне могут посеять, распекировать там, и выдать на, на это, предпринимателям, просто продавать предпринимателям, они сами себя будут содержать. И предприниматели могут покупать и высаживать около своих там магазинов и, и парка. Могут предприниматели содержать за свои деньги, потому что здесь же их не дети гуляют, они сами здесь живут. Это, это их не дом, это наш дом. Понимаете, так что э, сделать, я не вижу такого большого труда. Или... Тут главное, чтобы была инициатива. А ще хотілося, щоб і красноградці змінили своє ставлення до всього, що їх оточує. Саме від нас і з вами залежить чистота наших парків, як довго там простоять лавочки, ліхтарі і дитячі майданчики. Тож давайте із себе почнемо змінювати цей світ на краще.